Нормально стучит. А газу подаешь, он еще больше начинает стучать. Такой вот красивый автомобиль. А еще до кучи. У нас еще это двигатель Сапунит. Открываем. И идет дымок. Ну, подустал мотор. Капитальный ремонт ждет. Задиры. Эндоскоп покажет. Начинаем разбирать. G4N. Есть тут свои моменты интересные, возрастные. Чуть позже все покажем. Так, что у нас там? Масло там будет. Но он и сапунил изрядно. Автомобиль поднимается. Посмотрим сейчас, что как. Визуально так все неплохое. Защитка двойная, что ли, железная. Забавно. Пороги на швеллерах. AX35. У нас тут и мотор стучит, и задиров куча, и сапунит. Полный привод сдох. Связала шлицы. Коробки масла померла. И еще тут разные дела есть. Работы. Двигатель снимается. Коллектор уже снят. Дел, конечно, с ним много. Сняли полный привод. Такой угловой редуктор. Все загнило. Привод тоже загнил, а шлицы срезала в раздатке. Двигатель весь раскидан, готов к демонтажу вместе с коробкой. Также нас ждет еще кое-какие работы. Компрессор, кондиционер, точнее, муфта супер сухая, компрессор подвязан. Муфта сухая, надо будет разобрать, либо воткнуть подшипник, либо его смазать. Генератор снят. Суховат. В идеале бы подшипники смазать или поменять. И то допускается, если люфтов нет. Корпус термостата на G4, конечно, прикольный. Посмотрим, как сам термостат. Может, термостат махнем. Поглядим. Двигатель демонтирован. Вместе с коробкой. Будем скрывать. Начинаем разбирать двигатель. G4N. Он все-таки похуже, считаю, чем G4KD. Все разберем, посмотрим. Здесь у нас что? Ну, колпачки, судя по всему, живые. Плюс-минус. Пуск. Выпуск. Ну, такие нормальные вроде. Колпачки живые, да. Двигатель, в принципе, насколько прошел, не считаю, что много там. 100 плюс, что ли, посмотреть будет пробег точный. Особо вроде даже ничего не подтекало. Состояние покрышки вроде даже было чистое внутри. Разберем, посмотрим. Интересно будет промерить его, посмотреть, что с ним. Здесь, судя по всему, масла форсунок не будет. Это первая генерация двигателей. Поглядим. Когда все разберем и начнем уже промерять сам блокешник. Снимаем крышку. Что у нас? Ну, на датчиках, да, много грязи. Забавно. Катушки. Форсы на мойку поедут. Однозначно. Крышечка снимается. Прокладочка подприкипела. И открылась картина. Но это не гуталин мотора, но близко. Так, походу, да, что-то черпанули, что ли, грязненького. Левака, не левака, но мотор загажен. Видели посвежее экземпляры. Почище, так сказать. Ну, а тут, конечно. Ну, да, цепь простая. Как там, первой генерации, что ли? Здесь по усилению цепи. А здесь, конечно, уф. Такая вот клапанная крышка-то, да? То есть здесь обычно вообще наоборот всегда все вымыто, потому что здесь с цепи постоянно масло летит, и оно все отмывает. А тут такие залежи. Вот это, блин. Отмывать будет очень все это. Химия-то? Печально, ибо. Да. Пластик, особо химию. G4N. Ну, тут люди загубили. Поддон снят. Ну да, все укаканное, вляпанное. Сетка заборника чистая. Эх, бутылка влезла. Поддон снят. Ну да, все укакано, уляпано. Заборник чистый. А на дне поддона такой какой-то есть осадочек.
Ну, непонятно, движется этот магнит или не движется, но какой-то странный есть. Полуметаллический. Да, загажено, конечно, хорошо. Передняя крышка, маслонасос. Надо посмотреть, какого он здесь типа. Они есть, так сказать, обновленные, улучшенные, с повышением, понижением производительности от оборотов там, или как правильно. Да. Крышки распредвалов сняли. Ну, есть тут рисочки, но посмотрим, что делать. Померяем. На крышках тоже есть износ. Конечно, продукты износа, грязь гуляла по блоку. Сняли. Пишем, сняли башку. Вот такая вот прокладка у нас. Система охлаждения реализована, идет забор вот отсюда. И жижа поступает, получается, если смотреть без прокладки, вот сюда. Часть ее заходит сразу сюда. Часть по задумке должна обтекать вот так в цилиндрах. Между цилиндрами нет соединений никаких. Если приложить прокладку, получается, что жижа заходит сюда, начинает сразу выходить здесь башку, часть идет вокруг, тут есть канальчики небольшие, в ГБЦ поступает, а часть должна типа вот такой путь проделать и выходить здесь, получается. Но получается, что жижка сама себе создает сопротивление здесь, Подпор. поэтому четвертый перегрет, потому что да, идет сопротивление жидкости. Судя по всему, ну вот четвертый реально перегрет. Если мы вот сейчас снимем вот эту фигню, вот стук. А первый ну, сильно меньше. Без зазоров даже покажет. Тут прямо даже по зазору видно. Надиры третьего, второго, да. Полоски здоровые, а с этой стороны что? Ну, чуть поменьше, но тоже. Ну, слушай, здесь на самом деле надирчики небольшие. Давай. Ой, крутись. Крутись. И вот четвертый, смотри. Самый трэш именно в четвертом. Причем вот с этой стороны. Вот он. Сильно? Ну, слушай, на самом деле не особо. Мне кажется, это проточится все. Но это надо точникам отдавать. Точники померяем, скажут, померяют все дело. Завалы, плоскости, главное, горшки промерить. Ты видишь, первый-то вообще на самом деле, ну, так. Чуть-чуть, мне кажется, это больше грязь. Ну, хрен знает. Вот. А четвертый, вот он, четвертый перегрев. Тупо потому, что такая система... Самый-то прикол, что здесь ничего не сделаешь. Ну, грубо ногтем чувствуется. Особо. Но единственное, слушай, ну, действительно только сверлить прокладку, чтобы выход был... Побольше, да. Циркуляцию вот так сделать. Ну, вот как вы. По голове первый, второй, третий, ну, четвертый гнал масло. Такая картина. Колено, поршня, но они все это. Собственно, четвертый. А это четвертый. Ему трындец. Ну туда, тут можно даже ногтем не водить. Это прям... что у нас, какая сторона-то? Ну, рабочий. И он, кстати, ведь грязный, через него гнало, да, сверху там что-то? Вообще жесть. Ну, короче, это прям вот трешак. А здесь получше, да, самое забавное? Ну, вот этой вот стороной. Ну, короче, это прямо перегрев. То есть вот четвертому прям нехорошо. Все остальные на самом деле не настолько. Вот, да, сейчас. По сути, вот этот звук, это стучал именно он. Вот он, он капитально. Остальные прям все закоксовано вообще. Ну, короче, тут и масло плохо меняли, и поршень-то говно. То есть смотри вообще, блин. Смотри, как он еще хуже, чем... Найти у нас же где-то были эти G4 KD были КДшные. Они, по-моему, побольше. Найдем и просто сравним даже. Это вообще прям плохо. Все очень плохо. Ну, кольца, смотри, на удивление не залегли. Здесь. Тут почему-то работают. Так и там кольца живые, компрессионные были. Маслосъемы, по-моему, только. Гав. То есть тут, да, кольца неподвижны. Слушай, смотри, первый, четвертый кольца живые. Не закоксованные, маслосъемные. Второй, третий закоксованы. Прикольно. Ну и на первом красота. Какова красота? Какова? Что-то попало страшное. Второй. Первый. G4N.
Пробег там что у нас? 100, 120, 150, что? Первый, второй, третий и победитель. Победитель четвертый.